Если у вас вдруг оказалась с собой дымовая шашка, инструкция по применению. Дайте мне пыжаку. Тебя она. Да, у нас есть наземная мина шалашовка, то есть дымовая шашка. Шалопутка. Надо сделать, сколько тут, 6 отверстий. Взять блант, расчекрыжить его. Здесь лежит очень смешная спичка, головастик. И втащить. Затем ответственное лицо с рацией дает обратный отчет. Глубже ее запишешь? Командую обратный отсчет. Поглубже? Да, глубже. Мне кажется, не, она не всовывается. Ну все тогда, Паш. Обратный отчет, в принципе. Обратный отсчет. Прям поближе. Обратный отсчет начинается. 5, 4, 3, 2, 1. Зажигаем. Занять свои позиции. Ёпселить. Экшон-шоу. Паникер в красной шапке. Наказание. Да, это не стоит. Главное, не стоит. Иди в домике, включи вниз. Пройди метров. Тут ничем не пахнет вообще. Андрей. Вот там в доме. Все, поправили ситуацию. Рановато, тогда было чуть потемнее. Очевидно, что светло.